я расскажу вот про эту систему вообще всю и построю автоматический камин. Вот эта вот система, в которой я выхожу. Как она работает. Вообще тут все просто. Я строить не буду, я просто расскажу. Здесь вот два вообще начала. Здесь вот стоит рычаг. Здесь поршни. Вот так вот. Здесь сигнал идет, когда рычаг не включен, то поршни выдвигаются вот этим вот факелом об. То же самое вот происходит на дисплее, что они оба выдвигаются. Второе место, вот откуда все начинается, это плита. Я там заходил на плиту. Вот здесь инверсия. Тут столько инверсий вообще много. Инверсия, и вот здесь снова инверсия. Вот эти вот два не выдают. Нет, что? Здесь без инверсии. Вот прям так идет дальше. Вот как раз по пути вот этот вот блок заряжается и передает сигнал на тот дробь. Здесь сигнал передается вот сюда, вот от этого блока туда, дроперу. Вот здесь еще кое-что есть. Вот это. Ну, хотя нет, сейчас я вот здесь скажу, здесь точно такая же система, только перед этим еще один инвертор. Вот здесь такая система интересная. Это датчик дневного света. Лампы горят только ночью, а это маяки. Ну, просто для красоты я сделал. Вот. Лампы горят только ночью. Потому что всегда он включен. Вот, а здесь через инверсию, когда он выключен ночью, то есть. Вот, здесь загораются лампы. Ну, такая вот простая система. И еще сейчас построим камин автоматический. Сейчас мне еще понадобятся поршни липкие. Любой блок, но это должна быть не шерсть. Шерсть горит. Любой не горючий блок. Мне больше всего нравится кирпич. Он красивый. Начнем с постройки камина. Вот где бы нам его поставить? Да, я потом новый вот этот тоннель сделаю там. Может, как-то по-другому пойдет. Поставлю я вот... Нет, здесь шерсть близко. Он куда-то отлетит подальше. Хотя... Не, я просто его сломаю потом. Чтобы от него ничего не загорелось. Нужно построить сам камин. Самое главное. С решеточки какие-нибудь для красоты. Но это все вообще уже для красоты. Там можно как-нибудь хочешь поставить все. Вот так вот, например. Я сейчас сделаю. Вот так вот. Ну, а здесь крыша. Крышу строить не буду. Вот у меня такая вот кнопочки здесь будут всякие там. Вот здесь. Вот, смотрю, там две кнопочки. Начнем с вот этого. Здесь. Вот здесь и будут они. Сюда вот на глубину 3 блоков мы ставим поршни. На них мы ставим вот эти вот камни. Они горят бесконечно. Да, еще забыл. Мне нужен, по-моему, раздатчик. А, он у меня уже есть. И огненный шар. Так, чем заменить? Чем заменить? Ну, вот это вот. Ой. Что он не взялся? Вот. Когда вот я нажимаю огненным шаром, там он загорается. Потушить можно. Ну вот. Нажал. Ой. Вот. Как раз сейчас поршни сработали. При движении поршней огонь выключается сам. Сейчас так вот это вот. Вот это вот все это тоже можно делать тут. Чем хочешь. Здесь поршни.
поршни. Я сейчас точно не помню. Сейчас я попробую. Так-то они уже подключаются. Да, они так подключаются. Так. Вот. Такая вот система. Так, я сейчас сделаю. И выведу вот это. Это первая часть у меня. Это вот само выдвижение. Сейчас они там что, не сработали? А почему? Не, я знаю почему. Здесь нужен репитер. Вот. Вот, не сработали. Так. Выдвинули камин наш. Сейчас мы поставим здесь вместо рычага кнопку. С кнопкой там все сложнее, я решил показать на рычаги. С кнопкой я сейчас изменю потом. Вот, рычаг у нас все включается. И сюда должен попасть огонь. Огонь сюда должен попасть из раздатчиков, которые должны быть установлены здесь, вот так вот. Сейчас. Вот этими вниз. Мне придется это сломать. Вот, и заряжены огненными шарами. Я возьму 64 штуки. Но просто так они не выбросят шар. К ним должен подойти сигнал. Сигнал у меня будет подходить. Вот сейчас вот это вот. Сигнал у меня будет подходить тоже от рычага, от этого же. С кнопкой нужно две кнопки. Включение и выключение. А рычаг он только один на все. Так, они не выбросили. Вот, камин горит. Я нажимаю рычаг, поршни, они, когда он опускается, то поршни сразу тушат. То есть нужно все обделать вот так вот. Вот я включаю камин. Выдвигаются эти, и из этих вот. А когда поршни опускается, там все само тушится. Вот такой вот автоматический камин. С кнопкой. Как же тут все с кнопкой? С кнопкой все почти точно так же. Но с картой памяти. Кнопка включения все включает. Кнопка выключения, она с инверсией, и все это выключает. Но показывать это не буду, это и так понятно. Если я вот просто так поставлю здесь кнопку, то она загорится и назад. Все, сейчас. Включение сделаю, а выключение то же самое почти. Достаточно маленькой такой задержки. Он включается на все время. Но теперь уже не выключится. Для включения, ну тут просто. Так, ну, например, я не знаю точно где вот. Ну, скорее всего, вот здесь. Просто прекращение в карте памяти. Все-таки сейчас я покажу, как делается. Так. Так, вот. Отлично все это так вот. И все, это просто кнопка выключения, это просто прекращение вот здесь сигнала. Перекрывание сигналов и все. Ее можно отвести там куда хочешь. Я, например, ну вот сюда вот пускай. Вот так, как раз не подходит сейчас.
это кнопка выключения. Вот. Теперь могу включить камин. Как раз ночь, сейчас хорошо будет все видно. А этой кнопкой я могу выключить камин. Вот это все на сегодня. Я сейчас буду ломать, чтобы ничего тут вокруг не поджечь случайно.